Приветствую вас, мои дорогие подписчики и гости канала. Мы с вами в Израиле, в городе Ашдод, отправляемся на небольшую весеннюю прогулку знакомства с красивым деревом. На улицах нашего города, как и многих других городов страны, растут деревья благоухающими цветами. Деревья просто усыпаны большими ярко-розовыми или белыми цветками. А название этого дерева – баухиния, баугиния, бахиния или орхидейное дерево. Свое название баухиния – красивое дерево из семейства бобовых – получило в честь братьев Иоанна и Каспара Баугин, швейцарских ботаников. Орхидейным деревом его называют из-за цветков, напоминающих по форме и виду цветки орхидеи. Они очень красивы и издают тонкий нежный аромат. Баухиния родом из Юго-Восточной Азии. Также это дерево распространено в Индии и в южных широтах Америки, встречается в Китае и Африке. Приспособившись как условиям высокогорного климата, так и к влажным субтропикам. Баухиния широко распространена в Израиле, но каждое дерево или кустарник культивируется и высаживается специально. В нашей стране баухинию можно встретить в виде дерева, кустарника, полукустарника и даже комнатного растения. Больше всего в Израиле распространена баухиния пестрая с розово-фиолетовыми цветками и баухиния белая. Всего баухинии насчитывается более 50 видов. В Израиле орхидейное дерево вырастает в высоту на 10-12 метров, обычно зацветая в феврале месяце, хотя в этом году оно зацвело раньше, в январе. Цветение продолжается несколько месяцев. В этот период деревья и кустарники усыпаются цветами. В диаметре цветки достигают 15 сантиметров. Примечательно, что каждый распустившийся цветок живет от 24 часов до 7 дней, а потом сменяется новым. Листья у орхидейного дерева очень крупные, разделены по центру, образуя своего рода лопасти и напоминая напрягшую крылышки бабочку. По мере созревания стручков дерево начинает терять цветки, и падая, они покрывают белой или розовой шалью лужайки или припаркованные вдоль дорог автомобили. Ну а нам пришло время прощаться. Я всем желаю мира, счастья и добра. До новых встреч, друзья. Пока-пока.